Нет, ужаснейшая трагедия. То есть, э, я даже не знаю, как описать словами. Ведь смотрите, вот э, скоро наступает 9 мая, да, Это День Победы, когда советский народ победил внешнего врага немецко-фашистских захватчиков, да, и вот накануне, и, кстати, Одессе было присвоено звание Героя Советского Союза, да, города Герой, вернее. И здесь вот накануне... Вот происходит такая трагедия. Ведь тогда воевали, понимаете, и русский, и украинский народ. Это единый народ был. А здесь э, принесены в жертву свыше 40 человек. Во имя чего? Ну нет таких идей политических, нет таких... Э, ни одна идея политическая, социальная не стоит даже одной человеческой жизни. Одной человек. А здесь такое количество принесено в жертву. И никто не взял ответственность на себя, понимаете. Никто же не сказал, что я виноват в этой трагедии. Я там приносил керосин для смеси, там или я писал какие-то призывающие э, лозунги в, в блогах. Я выходил со знаменами, призывал. И ни один политический деятель сегодня не взял на себя ответственность. Они же все виноваты. Гибнут да, простые люди, тоже А это идет война политических лидеров. Если вас интересует мое мнение, мое мнение такое. Вот пускай наши украинские политики, российские политики европейские американские соберутся вместе и выйдут подальше от населенных пунктов возьмут бейсбольные биты керосины бросают друг друга это же их война а люди простые труженики не должны гибнуть мой взгляд конечно я убежден что сценарий что это подготовлено разработано что отрепетировано даже. Я даже видел, как вот я живу тут и за городом, и в городе, я вижу там, как за городом там собираются молодые люди, они там какие-то бои проводят, ставят эти блокпосты, против кого, непонятно. Ведь если, понимаете, если бы вот предположить, что люди, вот нормальные дружники, да, те, которые реально работают, и врачи, там, не знаю, там, таксисты, шахтеры, артисты, все, кто интересуется политикой, вдруг какой-то момент перестали выходить на эти митинги, перестали высказывать свои мнения, то ничего бы не было. Потому что это война не людей украинских, простого народа, это война политиков. Это они ведут войну. Так вот пусть они друг с другом и дерутся. Ведь никто же из них не выйдет туда, под пули не станет. Я ну, давно уже не верю в честность президентских выборов, да и вообще каких бы то ни было. Мое убеждение, что... Эм наши, ну, мое голосование, оно не повлияет никак. Вот я, ну, я призываю всех людей просто не отдавать провокации, не брать не выходить на демонстрации, жить своей жизнью. Это не, не наша война. Это война политиков, которые на этом зарабатывают бабло, деньги. Никто из них Нічого не потеряє, ніхто із політикою не мови, балади, Леся, Українка, Карпенко Карий, Лучше в мире. Краще у світі не, Краще, краще Пушкіна, краще Достоєвського. Рідна Україна, свято вже прийшло. До мене, як шалене, я надійшло. Рідна батьківщина, рідний любий край. Я тебе

Що комусь моя пісня, сподоби нехай йде до біса, нехай купляє білет на поїзд На поїзд, потяг. на потяг проба... вибачаюсь. І нехай на запізниця не, не запізниця. Нехай сідають в общі вагіни. Загальні вагони у... пробачте, да. Державна рідна Україна, свято вже прийшло. До мене, як шалена, натхнення надійшло. Рідна батьківщина, рідний любий край, я тебе кохаю, та й ти мене кохай И я наша не комусь не нравится, то мне не на Да, ребята, блять, вы свалили меня, ну что, ну, я не могу так петь, понимаете, в конце концов, вы же мне это прям на уши, я пою. Вы меня, мову? Да, да что какую да. какой державную мову? Да я вашу державную мову, да, я, вашу державную мову? Да, вместе с вами. Вы меня так, блин, я не могу, вал, а хвалтувал! хорошо! Ладно, так, так, что? Да, что, вы себе письменники! Ну и что? Типа да. письменника ваших вместе с мовой с вами да микрофон! Наш микрофон вместе с вами! Пошел он, ваш президент! Ріду Україна, свято вже прийшло. До мене, як шалена, натхнення надійшло. Рідва батьківщина, рідний любий край. А я тебе кохаю, і ти мене кохай. Свіжий вітер, свободний подих, символ нашої незалежності. Смак свого краю, дай новий погляд. Це кохання, дай смак ніжності. Я йду по вулиці, я йду по полю.